Давайте погромче пошумим! Это свежий ветер! Это крутая песня, она уже продолжается 10 лет. Свежий ветер помогает молодежи раскрыть свой творческий потенциал в современных направлениях искусства. Ожидаемое в молодежной среде мероприятие 10-й юбилейный зональный этап краевого фестиваля современного молодежного творчества стартовал в МКЦ «Русь» Крымского района. Для раскачки на сцене зажигал Виктор Почивалов, участник телепроекта «Минута славы» на Первом, руководитель краснодарского проекта «Школа танца» 1000 мегаватт. В молодежной среде известен как Виктор Буч. В Крымск он прибыл как член жюри. Считаю, каждый должен быть при своем деле, как лейкоциты, тромбоциты в нашей кровеносной системе. Земля похожа на наш с вами организм, и к ней нельзя проявлять такой пофигизм. На этот раз в жюри присутствовали те, кто когда-то сам был участником и победителем этого самого неформального в нашем крае мероприятия. В жюри известные ребята Краснодарского края, например, Боб, он же Антон Бабчук, это лидер краснодарской группы «Вдруг», которая и являлась автором гимна молодежи Кубани. Он сегодня оценивает рок-направление. Также известный бибой Буч, он являлся участником телепроекта «Минута славы», «Танцы без правил» на канале ТНТ. И, я думаю, многие другие, которые сегодня достойно оценят творчество ребят, которые приехали к нам в гости. Участникам «Свежего ветра» есть чем гордиться. За 10 лет многие из них добились немалых высот, стали композиторами, певцами, известными музыкантами. И сегодня фестиваль по праву называют кузницей кадров. Молодых неформалов поприветствовал глава района. Ощущение невероятное. Такая атмосфера и такая энергия, она на самом деле здесь присутствует. Особенно приятно в этом зале видеть ярких, одаренных, совершенно незаурядных и, наверное, даже в какой-то степени не похожих на всех остальных парней и девушек. Вы дарите искусство, свое творчество всем тем, кто вас любит. Я в этом желаю вам успехов и желаю удачи. Анатолий Разумеев вручил участникам команд благодарственные письма и памятные сувениры. В ответ лидер группы «Вдруг» Антон Боб главе Крымского района вручил футболку с символикой фестиваля «Свежий ветер». И глава тут же сменил свой строгий пиджак. Друзья, аплодисменты, зацените. Конкурсные программы проходили в номинациях «Хард-рок», «Рэп-соло», «Лайт-рок», «Рэп-группа», «Битбокс» и «Брейк-данс». За право выхода в финал фестиваля боролись лучшие представители неформальной культуры юга Краснодарского края. Свое право называться лучшими доказывали коллективы и соло-исполнители из разных городов Краснодарского края. Анапы, Горячего Ключа, Новороссийска, Краснодара, Туапсинского, Северского, Крымского районов. Выступления участников жюри оценивали строго. Это прежде всего творчество, это прежде всего мастерство, да, исполнение песен, исполнение каких-либо композиций, танцевальных, рэп-композиций. И это качество, наверное, уже профессионализм, который выработался, потому что ребята прошли муниципальный этап у себя в районах и сегодня представляют здесь свой район. Крымский район звучал в 3 номинациях. Брейк-данс представляла команда Юн Лимитед. Бруддейну номинации рэп-соло. Минион Бас номинации битбокс, который покорил всех и получил путевку в финал. Теперь ему предстоит защищать честь района.